сегодня я буду снимать видео. Ну, конечно, вы сейчас смотрите. Сегодня я решила заснять видео, почему очень долго не было видео на ютубе. И вообще еще ни одного видеоролика не было. Ну, вот как бы это первый. Я очень много смотрела идей, чтобы заснять видео очень хорошо. Все-таки нашла одну идею и засняла вызов, который мне бросила девочка. Кстати, она уже моя подписчица. И поэтому большой привет тебе в видео. Она мне кинула вызов. Попробуй не запивать челлендж. Я там кушала пачку чипсов Lay's Stacks. Он мне показался очень крутым и классным. Я села монтировать, отмонтировала, выложила на YouTube. Да, как у меня это получилось. Выложила видеоролик на YouTube. После, на следующий день я заходила на YouTube и видела, что у меня видео исчезло. Просто я не понимаю, как оно так могло исчезнуть. Я очень долго ходила и удивлялась. И тем более оно у меня не сохранилось, и мне придется заново этот челлендж переснимать. И еще я решила проверить еще раз. И засняла еще один такой челлендж, только не с чипсами, а с двух пачек печенья Орео. У меня получилась та же самая ситуация, и я вообще не понимала, что. И сейчас я попробую выложить вот это видео. Если нет, то... Если никак не получится, то я пойду, наверное... я не знаю, куда я пойду. Чтобы мне вот такую проблему как бы исправили специальные мастера, которые этим занимаются. Вот, чтобы я смогла выкладывать видеоролик. Ага, все, ребята. Я только сейчас поняла, почему. Вот я сейчас листала телефон, пока видео еще было остановлено на паузе, где я листала YouTube и поняла, что у меня была главная ошибка, что я не поставила галочку, где сохранять видео, ну, чтобы они сохранялись на моем канале и не удалялись. В общем, я поняла, значит, вы увидите это видео сегодня на моем канале. Ну, значит, все. Так, и теперь я говорю, что на моем канале каждый день теперь будут выходить ролики, челленджи. Так что пиши свою идею, потому что мне очень сложно находить идеи для видео. И как бы каждый день сидеть монтировать и как бы снимать видеоролик, выдумывать идеи еще и заниматься своей жизнью. Понимаете, мне просто немножко не хватит времени, так что пишите свои идеи, и я обязательно каждую из ваших идей прочитаю, и каждую из ваших идей прочитаю, и обязательно вы попадете в видео, я вам передам огромный привет вашему каналу и ваше имя, если вы его напишите, вот. Ну, а вроде бы все, я сейчас настроила YouTube, я такая счастливая, мне так хорошо, сразу стало, что... О боже, наконец-то я смогу снять видео на свой канал. Кстати, у меня есть ВКонтакте группа. Вы можете зайти и найти меня в ВКонтакте. У меня есть несколько страниц, а сейчас моя самая главная страница. У меня было несколько страниц, но пароли от самих страниц я не помню. У меня, в общем, на той странице, которая сейчас у меня действует, я там сфотографирована с маленькой собачкой и, в общем, с щенком. Таким коричневым. И у меня 83, по-моему, подписчика. Или сколько? 89, я уже не помню. Вот. Вот у меня вот столько подписчиков. Ну, в общем, вы найдете и зайдете в группу. Там есть группа канал Мисс Лиза. В общем, зайдете на эту группу, и я там каждый день выкладываю что-то новое, что-то о себе. А если же у вас это не получится, то в следующем видео я оставлю ссылочку в описании, то есть завтра. Ну а все, на сегодняшний день видео было отснято. Ну блин, еще же монтировать. Ну ладно, все, спасибо всем за просмотр, всем пока. Пока-пока.